Юдрайв официальный онлайн-партнер Шкода в Украине. Цілковиті блекаути на кордоні з Україною в трьох областях, як мінімум Російської Федерації сьогодні, 9 листопада, неділя традиційне воєнне зведення з військовим експертом Романом Світаном. Пане Романе, вітання, слава Україні. Героям слава бажаю всім здоров'я! Пане Романе, за останню добу Сили оборони України уразили, як з'ясувалося? Потужну підстанцію над Москвою Білозарецька на 730 кВт, Поговоримо а також є влучання і ракетами Воронська ТЕТ Теплоелектроцентраль 1 Також в Курській області і в Білогородській області там блекаути в багатьох регіонах десятки тисяч сидять без світла. Наскільки це важливі удари? Зважаючи панер, що от є інформація наприклад в Воронівській області, окрім того, що чотири райони міста і десятки тисяч без світла також це зачепило і багато підприємств. Військово-промислового комплексу, серед них найбільший воронівський завод, Воронеж Сінтіс Каучук. Також в Курській області теж військово-промислові підприємства не працюватимуть. Чи можна це вважати? Що окрім блекаутів, це паралізує військову машину нашого ворога? Ну е та основна причина, чому теплоэлектростанциям. Это как якраз задача вывести із технологического цикла. определенную часть военных объектов российских. А то, что на ветках и генерации электроэнергии для военных висят гражданские, так это проблема российской энергетики. Они вешали всегда на один поток всех сборную солянку. Мы же их не будем, у нас нет времени их там сортировать на умных и на красивых. Потому уничтожать оптимальный вариант как раз все. Всю, электроэнерг... всю энергетику. Достать сейчас сможем можем достать пока, по крайней мере, и ракетами в том числе, это не только, не только беспилотниками выполнялась такая задача, скорее всего, и ракеты шли. То есть работают хаймерсы на определенную дальность уже по России, работают, скорее всего, атакамсы, потому что по дальности видно все-таки, что уже, уже стандартные ракеты М-30 не дойдут. Потому дальности за сотню километров это только атакамсами могли достать. Я так думаю, что все-таки партию атакамсов нам поставили как раз по работе вот по ближнему зарубежью, так называемому. Пять областей российских границ с Украиной. Если с севера на юг, это Брянская, Курская, Белгородская, Воронежская, Ростовская. Вот это, естественно, все эти пять областей, как, как только у нас будут появляться определенные дальности посредством поражения, будут отминусовываться. Ну, пока, по крайней мере, нет ракет, кроме анонсика у нас же ничего нет. Для того, чтобы прикрыть нашу энергетику, надо зеркально бить по-российской. Особенно прикрыть от баллистики российской. Ладно, мы как-то можем еще прикрыться там от крылатых ракет, от большого количества российских беспилотников, хотя не везде. Но от баллистики практически невозможно. У нас нет такого количества патриотов и не будет его, просто надо четко понимать что будет там, ну, 10, ну, 20 Патриот. А нам, чтобы Украину прикрыть, штук 500 надо. У нас 500 тысяч квадратных километров на данный момент неоккупированной территории, еще 100 тысяч оккупированной. То есть перекрыть невозможно противобаллистическими, просто их не будет. Значит, единственный вариант, который остается, это зеркальные ответы, зеркальные удары. Оптимальный вариант баллистикой по российским центрам принятия решений. То есть это в основном Москва. Но баллистики нет. А прикрыться, еще раз повторюсь, от российской баллистики, возможно, только своей баллистикой по Москве. Вот тогда до них, до россиян да, доходит. То есть до этих российских федерастов только доходит в таком режиме выработки рефлекса, как у собаки Павлова. Коса посмотрели в сторону Украины, прилетела по Кремлю. Вот только так до них дойдет, что коса смотреть нельзя в нашу сторону. То есть вариантов других нет. И зеркальные удары, конечно, не самые эффективные на данный момент, вплоть до уничтожение всей энергетики российской, до которой мы доберемся, по крайней мере. Пане Романе, вчора СССОшники наші спеціальних операцій поділилися прекрасним відео, як вони відпрацювали по тимчасово окупованому Криму. Заявлено і на відео дуже чітко видно, що є влучання по пусковій установці С 400 Тріумф, а також склад боєприпасів біля Євпаторії знищено. І також сьогодні, пане Романе, відомо, що лунали потужні вибухи біля гвардійська. Також кажуть, що склад боєприпасів. Прорабатывают Крым, идет проработка Крыма, и уже она системная, плановая, системная, иногда даже уже рутинная. А Почему? Вот смотрим кадры уничтожения российских РЛС, российских пусковых, но ну, они уже, даже я бы так сказал, уже даже приелись. Почему? Потому что ну, постоянно молодцы наши ребята, это очень важно. Вот, вот не единичная работа, а вот именно системная. Вот когда уже начинает приедаться, вот это как раз то, что надо. То есть, когда каждый день минусуются, минусуются, российские глаза радиотехнических войск, пусковые установки, ЗРК, системы управления, связи, топливо, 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 топливные базы, склады, естественно, боеприпасов, которые вычисляются. То есть, запущено, то есть, маховик запущен зачистки Крыма можно сказать, что вот уже где-то с августа, ну, воевать мы реально начали с августа этого года. То есть до августа 25 года это было такое планомерное уничтожение украинской нации в боях, в окопных боях. А реально воевать нужно только тогда, когда используется воздушная ракетная компонента. Тылы уничтожать надо. Вот как начали валить по тылам, вот сразу виден такой реальный результат по крайней мере. И вот, вот эта системность, которая сейчас уже затя... втянулись наши войска, это значит и производство определенное средств поражения, пусть пока еще не серьезных, то есть все-таки баллисти... вернее, баллистики нет, то есть пока беспилотниками, пока некоторым, немногим не, количеством ракет, которые есть, в основном это Нептуны, вот то, что работает, так реально работает, это Нептун, просто оно, дорогая ракета, производство небольшое, там не, Чуть больше 50 штук в год, то есть это, это очень мало. Но тем не менее, мало, но смачно работают. Ну, а в основном беспилотники. Потому что системная работа, она в конце концов приведет, у нее там определенный, конечно, есть временной лаг так называемый механизм накопления. То есть, и как, как только пересечет определенную черту, у россиян начнет это все валиться, особенно ПВО. После того, как начнет сыпаться ПВО, туда начнут ходить уже самолеты. Самольоти зі свободно падаючими авіационними бомбами. Крим, звісно, перелопатять в вдолю в Автомобілі з Франції та Італії, Німеччини та Польщі, Британії і Швеції їдуть служити в українських силах оборони. Але перед цим кожне придбане на європейських аукціонах авто ми доставляємо на СТО, де після повного техогляду та ремонту за необхідності обладнюємо засобами РЕП у темні часи. Добре видно світлих людей. Тих, які не чекають проміння у кінці тунелю, а самі освітлюють шлях, віддають трохи зараз, щоб мати все у майбутньому, і це ви наші найдорожчі. Дякуємо вам за це. Романе, вчора ми з вами говорили, що було влучання третє за останні два місяці, десь в підстанцію Балашовська, а також нове влучання в нову підстанцію Білозерська на 750 п'ятдесят кіловольт. Ось ці кадри що цікаво, що від цієї потужної підстанції над Московою також знаходиться пане Романе і радіотехнічний батальйон радіотехнічних військ. Чем он занимается? То він он знеструмлений, Номер его двадцать девять. Я так розумію, это бонус он так его ударил, или это возможно и было, суть цієї атаки? А когда э, располагали, допустим, основные э, средства военные, они всегда привязывали каким-то системам генерации или либо, либо энергоснабжения. Я уже сказал об этом. То есть на э, российских электросетях на одних и тех же висят э, и военные, и гражданские объекты. То есть, ну, так сложилось. Все-таки в свое время Советский Союз большая страна была, а Россия -то тоже длинная, ну можно так сказать, вытянутая из запада на восток. Линейная система энергоснабжения это у нас сетевая, а у них линейная. И вот на одной линии может висеть все и вся. Потому нам удобно, конечно, валить что-то, что, что где-то рядом с военной частью, ну тогда ложится практически все гражданское. Вот это направление Балашовское, она работает также на Москву. То есть это как раз один из технологических коридоров, который завязан на Москву, Московскую область. И идет опять же та же планомерная работа по отсечению энергопоставок, энергогенерации, переброса на Москву и Московскую область. Мы же говорили, что скорее всего стоит задача к Новому году под елочку россиянам положить такой серьезный блокаут в московской метрополии. Пане Романе, я так розумію, що зараз це ще не відчувається. Коли температура е, понизиться і треба буде більше пікових навантажень, тоді будуть проблеми. Та да ні, це немножко не так. Дело в тому, що для того щоб создать серйозну проблему в Москве, надо не только електропереброскувати, электро, надо газопереброску перебороскувати. Там несколько десятків газогенераторів в Москві, которые вырабатывают электроэнергию для иногда и для пиковых, в том числе, ну то, что пиковых, имеется в виду балансирующие мощности, так называемые, непосредственно рядом с потребителями. Вот эти балансирующие, что такое балансирующая мощность? Если идет пик потребления, ну, грубо включили там несколько, несколько потребителей мощных, а в это время переброски электроэнергии, то есть не, не запланировано, запускаются генераторы, поднимаются их частота, под поднимается скорость турбины, естественно, выработка электроэнергии идет непосредственно в рядом с потребителем. А вот этот, этот, газогенератор, он запитывается газом. Если вырубить все восемь линий электропередач высоковольтных, которые заходят на Москву, в Москве блокаута не будет, какой бы там ни был мороз. И тут, тут даже дело не в морозе, потому что потребление пиковое, оно не совсем связано с морозами как таковыми, или на электроэнергии, там чуть -чуть другая, чуть, чуть другая система зависимости. То есть не будет блокаута. Они запустят генераторы в Москве, которые находятся, и будут потреблять газ и вырабатывать электроэнергию внутри мегаполиса. Потому важно помимо электроэнергии, которая заходит на Москву, как раз вырубать, добираться до этих газовых труб, вырубать их параллельно. Пока еще ни одной не вырубили. Вот это вот это проблема большая. Потому что надо уже, уже надо руку набивать. И как, как раз вот от газа то помимо электроэнергии запитывается еще и тепло. Вот почему надо будет вырубать именно газовые трубы, чтобы вырубить и теплоснабжение, в том числе довести до разморозки теплоносителей. То есть для того, чтобы вода замерзла в трубах. А там, если минус 20 будет, 3-4 дня постоит, поразмерзнется все, разорвется все трубы навсегда. В Москве нельзя будет жить. У нас было в свое время на Донбассе. Такая была беда Волчевский, когда порвала на минус 30 трубы и разморозила весь город. Это Город маленький был, там. копали потом несколько лет, пока восстанавливают. Москву восстановить будет невозможно. Поэтому один из вариантов, как выключить эту метрополию от давления над своими рабами, можно так сказать, колониями, которыми являются Республики Российской Федерации, это вот такой механизм. Ну, таким способом, по крайней мере, там жить було только бомжі, і, може би, Робльовка, бо що у них там, скоріше, свої ядерні реактори стоят. Пане Романе, по Покровську, прямо зараз що там відбувається. По перше, групування схід каже, що вони вибивають росіян з північних околиць Покровська. Колеги журналісти, які перебувають на місці, кажуть, що Мирноград знову намагалися росіяни техніку застосувати, було розбито загалом. CNN я так от зібрав всю інформацію на дану мить. кажуть наступне: що загалом на Покровському Мирноградській напрямку Путін зібрав. 170 тисяч військ, а їхні втрати безпрецедентно високі, не вкладаються ні в які рамки. Ну і на завершення Костятин Машовець, який постійно має джерела з напрямки на лінії зіткнення, каже наступне: що біля Мирнограду в районі Разіне ворог не не планує, нібито наступальні дії або відбувати 31 армія, яка втратила позиції до добропілля. Вони закопуються. Як би ви зараз оцінили ситуацію біля Покровська? Могут, да, могут останавливаться. Один из вариантов. Проблема у россиян какая вот на данный момент? Они вроде пошли на окружение, да, то есть вот Покровская Международная Агломерация с лета интенсивно. Сейчас ситуация, она, ну, она усугубилась до такой степени, что надо принимать просто решение. Либо, либо отсекать одну из э, лишней, чтобы разблокировать этот карман. Либо отходить от как минимум от Мирнограда. Да, там можно часть его с западную часть, северо-западную удерживать, но принимать вот это решение. Решение должен принимать, естественно, главком вместе с генштабом на основании тех возможностей, которые у них есть. Если есть грубо армейская, подразделения. Тогда надо разблокировать, особенно с севера, то есть лучший оптимальный вариант разблокировать мирноградское направление, тем более можно сдавить, давить со стороны ДобРОПОЛЯ, там уже можно так сказать руку набили. То есть попытаться срезать эту северную клешню. Тогда можно удерживать и Покровский, и мирноград. А если нет такого формирования, если нет сил средств, то тогда как минимум из мирноградского кармана надо принимать решение э, отводить войска. То есть здесь вопрос вот именно за, этим, за, этим, э, за этой возможностью нашего гидштаба. Это, конечно, секретные данные, закрытые э, в резервы, то, то есть, и которые можно использовать. А Поэтому в ближайшее время это будет, будет только понятно. Но это решение надо однозначно принимать. Почему? Потому что дальнейшее движение россиян, оно уже будет таким цикличным. Они сейчас начали закапываться, пока не двигались летом они нигде практически не закапывались, то есть не, э, не базировались, если можно так сказать. То есть они не, они, у них движение было постоянно. А сейчас они начали закапываться. Для чего же? Это, это не, не переночевать и не перезимовать. Они закапываются для того, чтобы собрать, то есть подтянуть войска уже туда и дальше начать двигаться. Дальнейшее движение будет однозначно на окружение, полное окружение Мирнорадско-Покровской Агломерации. Потому что сейчас уже надо принимать решение по этому направлению. У Сырского довольно-таки неплохие профессиональные качества по поводу тактических механизмов решения вопросов. То есть, вот, вот те, то, что мы удерживаем, купинское направление, опять там чисто тактические плюсы идут. То, что удерживаем, Покровское мирноградское направление на данный момент, но уже на пределе, я уже сказал, уже на пределе, потому что дальнейшее движение это может уже на захлопывание этого карманы, и тогда уже никто ничего, никого не вы... ни... оттуда не вытащит. Поэтому решение надо принимать сейчас, опять же, исходя из э, наличия сил, средств для выполнения этого, этого действия. Поэтому э, Сырский разрулит, если будет чем, ну, по крайней мере, в тактике на, на данном этапе. Пане Романе, я встречу премьер-министра Угорчана и президента Соединенных Штатов Америки Дональда Трампа. Орбан вернулся, его министр законодательных прав СИАРТО выходит, розповідає, что Для Угорщини Трамп зробив виняток і зняв санкції Лукойл і Роснєв. Для них безстроково Ройтер скаже: Неправда. Білодім каже лише на один рік. Багато Орбан як завжди наговорив що Україні, грубо кажучи, не треба було оборонятися що Європа підтримала і дарма, що підтримала Україну. Трамп там розпитував Орбана чи може Україна перемогти. Але загалом, до речі. Так приєднає сюди, і президент Колумбії він сказав, що Римський статут, який є багато в кого поширений, він має поширюватись і на Сполучені Штати Америки, і Трамп є співучасник і Натаньяху, і Путін в геноцидах злочинах. Ну я так розумію, Трамп сюди причетний для того, тому що він вітає ці процеси і навіть їм не зашкоджує. Ну, почему? Он еще и призывал. Вспоминайте, когда он призывал, к депортации двух миллионов арабов из Газы. Это же его призывы были. Это вообще его тема была. А вместе с Витковым, это же два строителя великих. Им там надо было две шаурмы поставить в Газе, скорее всего. Но там мешают два миллиона арабов, которые в Газе живут. І, от це їх була ідея, пане Романе. З'явилася хороша, мені так здається, нове дихання щодо фінансування з боку Європи шляхом заморожених активів Російської Федерації на 26 і 27 рік від Європейського Союзу, тому що ці от репараційний кредит від Бельгії і те, аби всі країни взяли на себе гарантії зайшло в глухий кут, і тут виходить керівництво Норвегії. І вони кажуть, наступне: що наш фонд благоустрою є один трильйона євро. Він є найбільший у світі. Вони кажуть, що ми замінили енергоносії частково російські в Європі, продає Норвегія і газ в тому числі. І вони кажуть, ми готові гарантувати 100 мільярдів євро свого цього фонду. Наскільки це щось нове? Наскільки от це вихід ситуації, аби Україна сили оборони України мали на наступні роки? За який кошт воювати? Норвегия добывает много газа, у них довольно ну, сложная, конечно, добыча однозначно. Те, кто были на норвежских газовых платформах, понятно, много получают за полгода на вахте, но сложнейшая. А добыча, естественно, газ дорогой. Газ иногда доходил до 500 долларов за тысячу кубов. Ну, то есть это не дешевый, не, не дешевый газ, россияне перебивали всегда своими 250-ми и практически не давали норвежцам поставлять в Европу газ. Норвежского газа хватит, чтобы перекрыть все потребности Европы. Просто он вот и за счет дорогой добычи, он, конечно, сам по себе дорогой, но у Норвегии действительно серьезная финансовая подушка. Они могут стабилизировать, ну, по крайней мере, прогарантировать. Чуть ли не все и 100, и 200, и 300 миллиардов евро. Это сейчас первый шаг, скорее всего... Первый такой вброс для того, чтобы посмотреть на реакцию, посмотреть на, на механизмы, по крайней мере, которые смогут сработать. А дальше они могут вообще полностью перекрыть наши потребности. Я говорю, технически могут. Будут они этого делать или нет, это другой вопрос. Ну, по крайней мере, сейчас. И это, такого рода действие, конечно, оно сейчас даст возможность принять правильное решение. И мы получим, допустим, какое-то количество финансов на годы. Нам, нам три года надо продержаться не просто продержаться, а воевать, то есть нам на надо... года за три мы в... мырашку развалим. Это уже процессы уже пошли, мы уже говорили в начале стрима о том, что есть уже системность работы, особенно по российским телам, нам просто нечем, нечем. Почему? Потому что ну беспилотниками мы все вопросы не порешаем, нам нужны ракеты, и ракеты не крылатые, ракеты баллистические, крылатые ракеты не будут сбивать. После уплотнения с определенной ПВО они начнут сбивать и крылатые ракеты, сколько бы их там ни было. А вот баллистику не сбивать полностью не смогут. То есть вот только такой подход возможен. И мы, нам года три воевать. Уже начали. Я говорю, уже с августа месяца начали. И эти три года надо продержаться финансовым, с финансовым отношении, почему Потому что мы не можем генерировать там 120-150 миллиардов долларов по году. Просто не можем. У нас экономика выключена россиянами полностью. Нам надо также выключить ее, российскую экономику. Просто она, у нас есть, где кто нам, нас может поддержать. Европа, Европа достаточно богатая. Сообщность, которая может нам предоставить вот, вот такого рода помощь, как минимум, и она, кстати, не безвозмездная. Потом это все, положим, в репарационные требования и вернем обратные деньги с российских, естественно, энергоносителей, с российских ресурсов. Это уже потом после победы. А на три года нас Европа точно сможет поддержать. Поэтому впереди, впереди борьба вопросов, нет, тяжелая борьба. Но видно, по крайней мере, понятна задача и видно результаты этого. Пане Романе, дуже дякую вам за це звернення. Нашим глядачам нагадаю, в 9 листопада неділя на календарі. Обов'язково підпишіться, прокоментуйте, поділіться нашою щоденною роботою. І в коментарях, як завжди, ви дуже активні. Вас сотні. Ви коментуєте, продовжуйте це, запитуйте, критикуйте, доповнюйте. Будемо вітати. Мене звати Ігор Гаврачак, Побачимось в наступних ефірах.